Па... Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из дома. Ну, пас, давай, давай! А я говорил. Опять 25! Сегодня нужно выбираться отсюда. Ну и... Нет, нет. Давай, давай! Ну же! Надо пойти полить цветы. Так, погоди-ка. Куда ты пинаешь? Ну, вроде все на месте. Ну куда? Пас давай! Что-то придавило. Пойду схожу в туалет. О, да.
Твою же мать! Гол! Во-во-во! Молодцы! Ну вот, можете же, а? Здесь кто-то был. Эта веревка не могла упасть сама. Да кому я там нужен? Черт! Кто это там шумит? Ну и... Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну! Ай! А. Так, пойду полью цветы. Цветы. Понаберут же по объявлению. Да забей ты уже! А! Нет, нет. Давай, давай, быстрее. Давай, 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 давай! Попался! А я говорил. Черт, придавило. Пойду схожу в туалет.